الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے انشاءاللہ تعالیٰ جماعت احمدیہ برطانیہ Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, по милости Всевышнего Аллаха, иншаллах Та'ала, в следующую пятницу начнется Джалса Салана, ежегодное собрание Ахмадийской общины Великобритании. В шатрах и тех местах, где проводится много мероприятий Джалса Салана в Хадикатуль Махди, сделали много дел на достаточно высоком уровне. Начали также прибывать гости. Да охранит Всевышний Аллах всех тех гостей, которые совершают путешествие с целью обретения благословения Джалсы, тех, которые уже приехали или будут приезжать в последующие дни. И да облегчит Он путешествия тех, кто находится в путешествии в настоящее время, и поможет им благополучно добраться сюда. Положение в мире ухудшается очень быстро, поэтому мы испытываем беспокойство о тех, кто совершает путешествие сюда. И мы молимся о том, чтобы Всевышний Аллах уберег не только мусульман Ахмади, но и каждого человека в мире, и он смог обрести тот мир и спокойствие, ради которых Всевышний Аллах воздвиг в наше время обетованного Мессию, мир ему. Как нам известно, наша организация Джалсы проходит с чувством добровольного служения. И в связи с этим я обращаю внимание волонтеров на выполнение ими обязанностей в последнюю пятницу перед Джалсой. Сейчас в этой связи я хочу рассказать некоторые вещи, относящиеся к волонтерам. Эти вещи, связанные с гостеприимством, относятся не только к волонтерам Джалсы, а относятся к каждому человеку, в дом которого приезжают гости Джалсы. Более того, каждый верующий должен проявлять уважение и почтение каждому гостю в обычные дни, и это является его обязанностью. Короче говоря, сейчас, поскольку я обращаю ваше внимание к гостям Джалсы, поэтому осью моих советов будет Джалса Салана. Приезжающие на Джалсу гости, как я сказал, приезжают на Джалсу исключительно с религиозной целью. И такой и должна быть их цель. И когда человек имеет эту цель, то важность гостя намного возрастает, и особенно когда мы видим, что Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, уделил особое внимание участию в этой джалсе. И он определил для джалсы много религиозных целей, главной из которых является обретение благоволения Всевышнего Аллаха. И в связи с этим
важность джалсы многократно возрастает. Приезжающие на нее гости не приезжают ради какого-то личного интереса и не приезжают ради участия в каком-то мирском фестивале. Если кто-то приезжает с этой целью, то он сам теряет свою награду, поэтому приезжающие сюда гости, ради служения которым предлагают себя искренние люди для работы в разных отделениях, занимающихся организацией и проведением джалсы, не являются обыкновенными гостями. Напротив, отвечая лабейк, слушаем и повинуемся, на систему, установленную имамом времени, они собираются ради Всевышнего Аллаха. Затем, приезжающие на Джалсу Салана общины Великобритании гости являются теми особенными гостями, которые имеют особое стремление к тому, чтобы принять участие в Джалсе Салана и проявляют заботу об этом. И иногда люди приезжают сюда издалека, тратя больше своих возможностей. И они приезжают для того, чтобы эта поездка стала для них средством Божьего благословения. Любовь к Ахмадийскому халифату создает в них чувство того, что эта поездка является возможностью для встречи с халифом времени. Люди приезжают из разных стран мира, и новообращенные мусульмане Ахмадии, и те, кто является ими уже долгое время. Когда я вижу, говорит Хазур, глаза этих приезжающих на Джалсу Салана людей, во мне возрастает чувство благодарности Всевышнему Аллаху, особенно за то, что Он создает в сердцах верующих любовь к Ахмадийскому халифату. И это невозможно только благодаря усилиям какого-либо человека. Он создает эту любовь в сердцах людей потому, что Всевышний Аллах, воздвигнув в наше время Хазрата Обетованного Мессию мир ему, создал эту систему Ахмадийского халифата после его кончины. Для того, чтобы осветить мир истинным и правильным учением ислама, и чтобы сообщить миру благую весть ислама, наполненную любовью, и сообщить миру о том, что теперь мир этого мира содержится в истинном исламе. Все это является теми вещами, ради которых люди приезжают на Джалсу Салана, чтобы увидеть их, услышать о них и научиться им. И это является причиной, по которой люди любят Ахмадийский халифат. Теперь на Джалсу Салана в Германию тоже приезжают представители разных стран, и люди приезжают в большом количестве, чтобы встретиться с халифом времени. И на Джалсу Салана в Великобританию многие люди приезжают с целью обретения пользы от высокодуховной атмосферы джалсы. И для того, чтобы принять участие в религиозных программах, позволяющих обрести новые знания, духовное воспитание и стать наследниками молитв Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и для того, чтобы встретиться с халифом времени. Одним словом, чувства, которые испытывают приезжающие сюда люди, невозможно найти ни в каких других мирских отношениях. И к этому Хазрат Обетованный Мессия мир ему обратил наше внимание в условиях принесения ему обета верности. Поэтому статус приезжающих сюда гостей является особым статусом, и они имеют особую важность. И по этой причине увеличивается важность людей, служащих этим гостям. И понимая эту важность, члены общины предлагают себя в качестве добровольных служителей этим гостям. И можно видеть, как человек,
занимающий в мире большую должность и зарабатывающий большие деньги, назначается на приготовление блюд в котлах или для приготовления лепешек или на какие-то другие дела, связанные со служением гостям на Джалсе Салана. И даже если ему поручат уборку туалетов, он с радостью выполняет свои обязанности, потому что он понимает, что, служа этим гостям, он становится наследником милости, безграничных молитв Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И эти волонтеры становятся средством проповедования гостям, не являющимся членами общины. Мальчик, который предлагает гостям джалсы воду, тоже совершает молчаливое проповедование, и он сообщает миру о том, что мы являемся теми людьми, которые появились не для того, чтобы создать смуту в мире, а напротив, мусульмане Ахмади являются теми, кто паят людей физической и духовной водой. По этой причине важность гостя увеличивает важность того, кто оказывает ему гостеприимство, и такое гостеприимство, которое нельзя увидеть больше нигде в мире. Поэтому счастливыми являются те работники и волонтеры, которые, выполняя обязанности служения этим гостям, становятся обретающими благоволение Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах поведал в Священном Коране о большой важности гостей и гостеприимства, когда Он рассказал о статусе и достоинствах Хазрата Ибрахима, мир ему. Он особенно отметил такое его качество, как гостеприимство. Поэтому тот, кто проявляет истинное гостеприимство, увидев гостя, вместо того, чтобы заняться другим делом, проявляет заботу о служении гостю и начинает оказывать ему гостеприимство. Такие люди занимают особое положение в глазах Всевышнего Аллаха, потому что Всевышнего Аллаха радует служение гостям. Они оказывают гостеприимство не ради того, чтобы получить какую-то благодарность. Их единственным желанием является угодить Всевышнему Аллаху. Так что в мире невозможно найти примеров, подобных примерам гостей, совершающих путешествия ради Всевышнего Аллаха и не имеющих никакой мирской цели. И невозможно найти примера, подобного примеру людей, оказывающих такое гостеприимство, которое оказывает только ради благоволения Всевышнего Аллаха. И ради обретения этого благоволения волонтеры за много дней до прибытия гостей, ради того, чтобы предоставить им удобство, совершают добровольное служение. И они превращают лес в место для проживания гостей Джалсе Салана и обретения ими пользы. И такую красивую картину можно увидеть только в ахмадийской общине, потому что мы уверовали в имама времени в соответствии с наставлениями Всевышнего Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это потому, что мы нанизаны на единую нить Ахмадийского халифата, и потому что мы стараемся выполнять свое обещание о том, что мы будем отдавать предпочтение своей вере перед миром. И каждый год мы получаем опыт того, каждый маленький и взрослый человек, каждый мужчина и каждая женщина, каждый ребенок, каждый молодой и каждый пожилой с особым чувством служат гостям. И нет никакого сомнения в том,
что в этом году мы тоже будем служить гостям с этим чувством и уже служим. पहले इस तरफ तवज्जो नहीं करवाई गई। Я получаю отчеты о добровольном служении членов общины. जमात से मुंसलिक करता По милости Всевышнего Аллаха, в этом году в добровольном служении на Джалса Салана принимают участие такие молодые люди, у которых раньше не было такого опыта, и их внимание раньше не было обращено к этому. Я всегда говорю о том, кто присоединяет себя к общине и считает, что он является мусульманином Ахмади, कि काम पर मामूल что если кто-то из них лишен возможности совершать дела общины, то те люди, которые были назначены на должность для того, чтобы обратить к этому их внимание, неправильно выполняют свои обязанности. Потому что невозможно, чтобы когда какой-то член общины, называющий себя членом общины, призывался к совершению какого-то дела, не сделал его. इसलिए अल्लाह ताला का भी याद दहानी का हुक्म है। Так что правильно наставлять людей является нашей обязанностью. रहनुमाई और सही И Всевышний Аллах повелел напоминать людям, रहनुमाई से потому что напоминание дает правильное наставление. तबीयतों में И благодаря правильному наставлению и назиданию в людях происходят благотворные изменения. कि कमजोरों या तवज्जो न देने वालों को रहनुमाई और नसीहत Это не значит, что в наставлениях и назиданиях нуждаются только слабые जिनको निजाम и не обращающие к этому внимания люди. उनके लिए भी जरूरी है Есть много людей, принимающих участие в добровольном служении, बताई जाए। не имея полного знания о системе общины. Им также важно рассказать о сути чувства служения. दूसरों के नमूने देखकर अपने आप Хотя большинство этих новых добровольных служителей предложили себя, увидев примеры других людей, но тем не менее остается необходимость обратить их внимание к служению общине. उनको भी ड्यूटियों और खिदमत की तरफ Дети также принимают участие в добровольном служении, поэтому мы нуждаемся в том, чтобы обратить внимание детей к добровольной работе и служению. तवज्जो दिलाने से आगे आए हैं। Затем, как я уже сказал, новые молодые люди предложили себя для служения после того, как их внимание было обращено к этому. चाहिए И для того, чтобы дать им правильное наставление, как служить гостям и сделать их более активными, нам необходимо рассказать им о важности служения, и с этим связано повеление Всевышнего Аллаха «И напоминай», ибо воистину напоминание приносит пользу верующим. यानी याद दिलाता रहे क्योंकि Ни одно повеление Всевышнего Аллаха не лишено мудрости. नफा बख्शता है। अल्लाह ताला का कोई हुक्म भी हिकमत से खाली नहीं होता। Вы не должны считать это напоминание не имеющим значения, बिला वजह поскольку многие волонтеры узнают о своей важности благодаря этому напоминанию. Они могут забыть о том, что требует их внимания, хотя они слышали об этом раньше, или они не придают этому того значения, которое оно имеет. कोई तवज्जो बात А напоминание об этом снова обращает их внимание к этим важным вещам. बावजूद भूल जाते И некоторые люди рассказывают о том, что благодаря напоминанию их внимание было обращено к этому. И помните о том, उसका इजहार भी что, как я вам сказал, कि हमें तो большинство людей, приезжающих на Джалсу, приезжают издалека. И Всевышний Аллах сделал обязанностью верующих и их образом жизни служение путникам. जो दूर दूर का सफर करके आते 1/6 часть гостей, приезжающих на Джалсу Салана в Великобритании с целью обретения Божьего благословения, मोमिनों को приезжает из других стран. करार दिया और इनका शेवा करार दिया। हमारे यहाँ जलसा पर आने वाले मेहमानों का तकरीबन छठा हिस्सा जो Люди приезжают из Азиатско-Тихоокеанского региона, из Пакистана, из Индии, из Африки, из Северной и из Южной Америки. И сюда не входят те, кто приезжает из европейских стран. हिंदुस्तान से अफ्रीका से अमेरिका से Из остальных гостей почти половина их приезжает из других городов Великобритании. के मुल्क से आते हैं। Они все являются гостями и путешествующими. Для больных, слабых и пожилых людей поездка даже из Лондона до Хатикатуль-Махди, место проведения Джалса Салана, является трудной поездкой. मुसाफिर हैं बस Поэтому каждый волонтер, и мужчины, и женщины, должны осознавать,
что они являются нашими гостями и путешествующими, и мы должны служить им и относиться к ним наилучшим образом. जो बड़ी तकलीफ उठाकर वो कर रहे होते हैं, बस हर ड्यूटी देने वाले और ड्यूटी देने वाली कारकुनों को इनके साथ Иногда поведение некоторых гостей бывает неправильным, но все равно вы должны мужественно проявлять терпение. और जिसे हर तरह И каждый волонтер должен выполнять свои обязанности на своем месте, проявляя терпение. होते हैं, लेकिन फिर भी हौसले से काम लेना चाहिए हर कारकुन को, हर ड्यूटी देने वाले को, और सब्र का मुजाहिरा करते हुए Всевышний Аллах, приводя в Священном Коране пример одного посланника, обратил наше внимание на то, अल्लाह ताला ने каким образом следует заботиться о гостях. कुरान शरीफ में जो तवज्जो दिलाई है, В ответ на приветствие гостя следует отвечать मेहमान के еще более лучшим приветствием. उससे ज्यादा भरपूर तरीक पर Вы должны проявлять гостям добрые чувства, миролюбие उसके и लिए делать так, чтобы они ощущали себя в полной безопасности. उसे अमन Выражайте свою радость при встрече с ними. खुशी का इजहार करना है। हकीकी Истинный мир распространяется тогда, когда человек ощущает радость. और मेहमान सिर्फ यही नहीं कि अहमदी मेहमान है, गैर मेहमान, गैर लोग Для нас нашими гостями являются не только мусульмане Ахмади, बाज़ दफ़ा ये भी होता है но и гости, не являющиеся мусульманами Ахмади. सिर्फ ऑब्जर्व कर И они требуют большего нашего внимания. Поэтому иногда бывает так, कि उनसे что они приезжают для того, чтобы понаблюдать за тем, как они относятся к другим людям, सलूक хотя мы очень хорошо относимся к ним. हर वक्त Поэтому мы всегда должны помнить о том, что мы должны служить гостям. И на самом деле так служить им, करनी है, чтобы это служение доставляло нам истинную радость. हकीकी तौर पर ऐसी खिदमत करनी है При встрече с гостями мы должны ощущать такую же радость, какую мы ощущаем при встрече со своими близкими родственниками. मेहमान से हमें Когда мы ощущаем в себе такую радость, जिस तरह अपने тогда мы выполняем свою обязанность служения гостям. और जब ऐसी खुशी हो तो फिर ही खिदमत का Своим родным, приходящим к нему в гости, каждый человек оказывает гостеприимство और मेहमान и служит им. करीबियों की А если эти родственники дороги людям, то они выполняют все их прихоти. Истинное чувство служения узнается тогда, ज्यादा प्यार когда гость не является кровным родственником. बर्दाश्त कर लेते हैं। Как я уже сказал, असल जज्बा гости Джалсы не имеют никаких мирских целей, поэтому для таких гостей мы должны по возможности создать максимум удобств и обстановку, наполненную миролюбием. हासिल करने और समेटने की Затем мы должны установить такой уровень гостеприимства, чтобы оказать им наилучшее гостеприимство в соответствии со своими средствами и обстоятельствами. बस ऐसे मेहमानों के लिए Все организаторы Джалсы всегда должны об этом думать. और आसानियों के मौके फराहम करने की जरूरत है जो हमें करने चाहिए। फिर मेहमान नवाजी का मयार ये हमें कायम करने की जरूरत है कि अपने तमाम Всевышний Аллах требует от нас такого гостеприимства, чтобы мы предоставили гостям наилучшие удобства. जो बेहतरीन मेहमान नवाजी की सहूलत Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, हमेशा सोचते रहना चाहिए который был больше всех понимающим повеления Всевышнего Аллаха कि मेहमान नवाजी и лучше всех выполняющим их, मुहैया हो। наставлял нас. फिर आ हजरत На вас возложена обязанность гостеприимства. सबसे ज्यादा Выполняйте ее. अल्लाह ताला का हुक्म В его жизни были такие примеры, когда приезжало много гостей, आपने и он распределял их по домам сподвижников, и к себе он тоже приглашал какую-то часть гостей. आपने फरमाया И приведя гостей домой, मेहमान он узнал, что дома было очень мало пищи и воды. Когда он спросил у хазраты Аиши, да будет доволен ею Аллах, о пище для гостей, она ответила: «Осталось только немного пищи для вашего разговения, и кроме этого в доме больше ничего нет». Он попробовал эту пищу и затем сказал гостям: घर जाकर पता «Теперь поешьте вы». कि थोड़ा सा खाना Вероятно, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, попробовал эту пищу для того, чтобы благословить ее. अर्ज की कि आपकी इफ्तार И эта благословенная пища стала для гостей средством их насыщения. कुछ नहीं आपने इसमें से थोड़ा सा चखा Затем из этого повествования мы узнаем, что согласно словам Хазрата Аиши, да будет доволен ею Аллах, этим малым количеством пищи
которого хватало только для его разговения, насытились все гости. कि मेरे लेने और खाने से उसमें बरकत पड़ जाए और वो मेहमानों के लिए बरकत वाला खाना उनके सेरी का बायस बन जाए। Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, таким образом воспитал сподвижников, что они обладали искренним чувством гостеприимства. Не имея никаких затруднений, с помощью помощников все могут оказать гостеприимство. Но истинное гостеприимство проявляет тот, кто оказывает гостеприимство, претерпевая трудности. И право гостя является тем, что установил для нас святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. असल मेहमान नवाजी तो वो है जो अपने आप को मुश्किल में डालकर की जाए और मेहमान का यही हक है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम फरमाया और मोमिनीन को इस तरह तवज्जो दिलाई कि इस हक को अदा करो। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम И он обратил внимание верующих к выполнению этой обязанности. Это было результатом воспитания сподвижников святым пророком. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И сподвижники имели страстное желание следовать прекрасному примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Благодаря чему в жизни сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, находятся удивительные примеры оказания гостеприимства. Есть такие примеры гостеприимства, которые радовали даже Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах поведал святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о своей радости в связи с гостеприимством сподвижников в то время, когда он оказывал его своему гостю. О том, насколько высоким был уровень этих людей, оказавших гостеприимство, которое порадовало Аллаха, и которым он поведал святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в повествовании рассказывается следующим образом. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует, что один путник пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил домой сообщение, чтобы прислали пищу для гостя, и получил ответ, что сегодня в доме, кроме воды, ничего нет. После этого святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обратился к сподвижникам с вопросом, кто накормит гостя. Один сподвижник из ансаров ответил, «Хазур, я накормлю его». Этот сподвижник пошел домой и сказал своей жене, «Приготовь пищу для угощения гостя святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Она ответила, «Сегодня еды хватит только для детей, для нас еды нет». Сподвижник ансар сказал, «Хорошо, приготовь пищу, зажги лампу, и когда еда для детей будет готова, уложи их спать». И его жена приготовила пищу, разожгла лампу, каким-то образом успокоила детей и уложила их спать. И под предлогом того, чтобы поправить лампу, она затушила ее. И затем они оба, сидя рядом с гостем, делали вид, что они тоже едят вместе с ним. И таким образом они всю ночь оставались голодными. А утром, когда этот сподвижник ансар пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тот с улыбкой сказал ему, «Всевышний Аллах тоже улыбнулся вашему плану ночью». Или он сказал, «Всевышнему Аллаху понравился ваш поступок». В повествовании говорится о том, что в связи с этим случаем был ниспослан следующий аят. «И они отдают предпочтение другим пред собою, даже если сами они в нужде. И тот, кто спасается от скупости души своей, то это они преуспевающие». Это был их замысел, который порадовал Всевышнего Аллаха. Потому что если бы гость увидел небольшое количество еды, он испытал бы застенчивость и перестал бы есть. И они составили план затушить лампу, чтобы гость не почувствовал, что из-за него в доме ощущается затруднение. Во-вторых, они сделали это потому, что он был гостем святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И они должны были оказать ему особое гостеприимство. Поэтому сегодня нам тоже надо помнить о том,
что приезжающие в эти дни гости являются гостями искренне и самозабвенно любящего святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрата обетованного Мессии Махди. Мир да пребывает с ним. И они являются гостями, приезжающими с религиозной целью. И хотя сегодня цель прибытия гостей та же самая, но ситуация изменилась. Сегодня, когда волонтеры призываются к служению и оказанию гостеприимства, организаторы не говорят им: пригласите гостя к себе домой. Сегодня люди находятся не в том положении, в котором находились люди во время святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Их положение было таким, что в доме у них совсем не было еды. Или ее было очень мало, но все равно, подвергая себя затруднениям и совершая пожертвования в виде голода своих детей, они оказывали гостеприимство. Но сегодня, предоставляя волонтерам все необходимое, им говорится: предлагайте себя для служения гостям в различных местах, а система общины предоставит вам все необходимое для этого. Как я сказал, все вы, волонтеры, являетесь счастливыми людьми, которые назначены для служения гостям Хазрата обетованного Мессии, мир ему. И от вас не требуется ничего, кроме того, чтобы вы выполняли свои обязанности гостеприимства. फिर कारकुनों को कहा जाता है कि मुख्तलिफ इंतजामात के तहत काम करने के लिए सिर्फ अपने आप को पेश करो। निज़ाम जमात बाकी सहूलियात मुहैया करेगा। बस जैसा कि मैंने कहा कि आप सब कारकुनान, मर्द, औरतें, बच्चे खुशकिस्मत हैं जो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के मेहमानों की खिदमत पर मामूर किए गए हैं और на вас не возлагается финансовое бремя, и вам не придется совершать финансовые пожертвования. Когда проводилась Джалса Салана в Рабве, то жители Рабвы предоставляли свои дома для проживания гостей Джалсы, и они оказывали им гостеприимство в дни Джалсы на протяжении 8-10 дней, и они готовили для них пищу, хотя одновременно работал и гостевой дом. Короче говоря, такого примера гостеприимства, который показали сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нигде больше не было. В наше время такие прекрасные примеры повиновения своему Господину, святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, показал Хазрат обетованный Мессия, мир ему, когда он жертвовал своим удобством ради оказания гостеприимства своим гостям. И зимой он целую ночь проводил без сна, и он использовал украшения своей жены Хазрата Ахмаджан для того, чтобы потратить их на угощение своим гостям. И такое же чувство жертвенности проявили его сподвижники, которые отдавали предпочтение удобству другим людям перед своими удобствами. खाने के इंतजामात के लिए हज़रत अम्मा जान का जेवर भी रकम के बंदोबस्त के लिए इस्तेमाल किया और यही कुर्बानी का जज्बा आपके सहाबा ने भी हमें दिखाया जो दूसरों के आराम को अपने आराम पर तरजीह देते थे. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в связи с Джалсой сказал, что наши люди не должны быть теми, кто отдает предпочтение себе перед другими, а напротив, они должны проявлять жертвенность ради других. В его жизнеописании написано об одном событии. Господин Сахибзада, пир Сираджуль Хак, рассказывает: Хазрат обетованный Мессия, мир ему, предоставил мне кровать, но когда приходили гости, они ложились спать на эту кровать, а я ложился спать на молитвенном коврике. И был случай, когда я расстелил свою постель на кровати, и кто-то из гостей лег спать на мою постель, но в моем сердце никогда не возникало никакой боли и огорчения, и я считал их гостями, а себя местным жителем. Иногда, к
Кто-то сбрасывал мою постель с кровати и стелил свою постель и ложился на нее спать. И однажды, когда это произошло, одна женщина сообщила об этом Хазрату Обетованному Мессии мир ему, сказав: «Господин Пир лежит на полу». Он спросил меня: «Что произошло с твоей кроватью?» Я ответил: «Не знаю». Хазрат Обетованный Мессия мир ему сразу вышел, позвал меня в круглую комнату. И он спросил меня: «Почему вы легли спать на пол? Сейчас стоит дождливая погода, и существует опасность укуса змеей или скорпионом». И я обо всем рассказал ему, что происходит так-то и так-то, и я никому ничего не говорю. Нашей обязанностью является оказание гостеприимства этим людям и угощать их. Выслушав все это, он пошел к себе и прислал мне еще одну кровать. 1-2 дня эта кровать была моей, но затем стало происходить то же самое, что происходило раньше. И кто-то снова сообщил об этом Хазрату Обетованному Мессии мир ему, и он снова отправил мне еще одну кровать. Затем через день опять все повторилось, и снова кто-то сообщил ему об этом, и утром после утренней молитвы Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал мне: «Господин Сахибзада, на самом деле так и нужно делать, как вы делаете, и наши люди должны так поступать». В шутку он сказал: «Нам остается только привязать вашу кровать к крыше на цепи и спускать ее, когда вы будете ложиться спать». Услышав это, Хазрат Молви Абдуль-Карим, ныне покойный, рассмеялся и сказал: «Есть такие ловкачи, которые снимут ее из цепи». Услышав это, Хазрат Обетованный Мессия мир ему тоже рассмеялся. Иногда такого рода шутки, в которых содержится урок, тоже появляются. В связи со словом «шутка» мне вспомнилось, что иногда, когда я использую слова «латифа» в смысле «шутка», переводчики переводят его как «тонкая вещь», поскольку в языке урду слово «латифа» означает и шутку, и тонкую вещь. Однажды я услышал перевод своей проповеди, и переводчики перевели слово «латифа» как «тонкая вещь», как будто я рассказал о какой-то глубокой вещи и дал какой-то урок. И таким образом в переводе совершаются ошибки. Короче говоря, в событии, о котором было рассказано выше, содержится урок о том, как сохранить свое качество гостеприимства. Теперь я хочу рассказать об одном примере Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в котором содержится урок для работников общины и волонтеров. Хазрат шейх Якуб Али Ирфани пишет: на церемонии Джанги Мукаддас, дискуссии в Амритсаре, продолжающейся около 2 недель, собралось много гостей, и однажды Хазрату Обетованному Мессии мир ему забыли дать пищу. Хотя я настоятельно напоминал об этом своей жене, по причине множества дел она забыла это сделать до того времени, когда уже прошла большая часть ночи, и Хазрат Обетованный Мессия мир ему спросил о еде, и все испытали в связи с этим сильное беспокойство. В это время базар был уже закрыт, никакой еды и не нашли. Когда рассказали об этой ситуации Хазуру, Хазур ответил: «Вы не должны проявлять такое беспокойство и хлопоты. Посмотрите, остались ли кусочки пищи на скатерти Дастархана. Того, что там осталось, мне будет достаточно». Когда развернули скатерть Дастархана, увидели, что там осталось несколько кусочек лепешек, он сказал: «Мне этого достаточно». И взяв 1-2 кусочка, он поел их. В этом содержится урок для наших волонтеров о том, что если когда-то для них не хватает еды, то они не должны выражать беспокойство, а проявлять жертвенность ради гостей. Хазрат шейх Якуб Али Ирфани пишет: на первый взгляд кажется, что это было малозначащим событием, но оно является проявлением удивительного чуда нравственности и искренности Хазрата Обетованного Мессии мир ему. В то время можно было бы снова приготовить пищу, и все они с радостью сделали бы это, но ему не хотелось затруднять людей в такое позднее время. Он не хотел, чтобы специально для него приготовили пищу. И он не проявил никакого огорчения в связи с непроявлением о нем заботы. Напротив, он с радостью сам устранил беспокойство других. Поэтому, если когда-то создается такая ситуация,
то всегда помните о том, बस что большинство из наших волонтеров, по милости Всевышнего Аллаха, являются теми, кто проявляет хорошую нравственность हमेशा и не проявляет беспокойства в связи с нехваткой для них еды. कुरान की ऐसी है, Но иногда бывают среди волонтеров те, кто жалуется, लेकिन однако они должны помнить об этом примере Хазрата Обетованного Мессии мир ему. शिकवा करने वाले भी होते हैं, Но обязанностью начальника каждого отделения, लेकिन отделения по организации питания и отделения по оказанию гостеприимства, является, чтобы они заблаговременно организовали обеспечение пищи своих волонтеров, чтобы когда они вернулись после своей работы, им могли предоставить пищу. मुहैया की जा सके खुराक या खाना या कोई और Волонтеры всегда должны помнить основное наставление Хазрата Обетованного Мессии мир ему, которое он нам дал. Когда ему было рассказано об организации приема гостей, он сказал: «Я всегда думаю о том, чтобы не возникло никаких затруднений ни для одного гостя. Напротив, я всегда настоятельно напоминаю, по возможности предоставляйте удобства гостю». करते रहता हूँ Сердце гостя хрупко, как стекло, и оно может разбиться от небольшого удара. मिसले आईने के नाम Раньше я принимал пищу вместе с гостями, но когда моя болезнь обострилась и мне пришлось перейти на диетическое питание, то я не мог этого делать. काम किया हुआ था, И вместе с этим количество гостей возросло настолько, मगर जब что для всех не хватало места. खाना खाना पड़ा तो फिर वो इंतजाम ना रहा। Поэтому мне пришлось отказаться от того, чтобы принимать пищу вместе с гостями. इसलिए वो मजबूरी Я разрешаю каждому человеку рассказать мне о своих затруднениях. Некоторые люди бывают больны, и для них можно организовать отдельное питание. इंतजाम हो सकता Поэтому всегда помните о том, чтобы никогда не нанести удара чувствам гостей. Каждый волонтер должен всегда и везде проявлять высокую нравственность. И если кто-то из гостей сообщает о своих затруднениях, то вместо того, чтобы дать ему ничего не значащий ответ, вы должны удалить его затруднения. В заключение я хочу сказать, что по милости Всевышнего Аллаха, волонтеры уже достаточно хорошо воспитаны в различных отделениях и хорошо понимают свои обязанности, и они умеют их выполнять. आखिर में Но иногда большая самоуверенность создает слабости в системе. Верьте в себя и, вникая во все тонкости своих обязанностей, не проявляйте лени. और अपने कामों को खूब समझते हैं और इसे करने की अटकल भी है उन्हें। Второй вещь, о которой я хочу сказать, относится к отделению по обеспечению безопасности. इंतजाम Оно нуждается в еще большей активности. Поскольку община развивается, и о ней все больше и больше узнают в мире, и она мужественно отрицает каждую неправильную вещь. की तमाम जुज़ियात को की तरफ तवज्जो Сейчас многие экстремисты говорят такие вещи, которые позорят ислам, и община всегда отвечает им. Но когда такие вещи происходят, то увеличивается количество завистников и противников, पर बहुत ज्यादा फाल и увеличивается их активность в составлении замыслов против общины. हो रही है, Поэтому это отделение по обеспечению безопасности, बढ़ रहे हैं, начиная прямо с этого момента, нуждается в проявлении активности, а не начинать это в день начала джалсы. जमात नफी करती है। आजकल Напротив, вы должны начать выполнять свои обязанности прямо сейчас, कर रहे हैं но вместе с этим помните о том, что вместе с глубоким проникновением по обеспечению безопасности तो не должно быть никакого ухудшения вашей нравственности. इससे На всех пунктах по обеспечению безопасности волонтеры должны проявлять свою высокую нравственность. और जमात के खिलाफ И на них должны находиться не только молодые люди, но вместе с ними также там должны быть умные взрослые люди. अभी से फाल होने की जरूरत है। ये नहीं कि उसने И больше всего работники должны помнить о том, чтобы молиться о выполнении своих обязанностей наилучшим образом. याद रखें Все наши дела совершаются не благодаря способностям и стараниям кого-то, а совершается с помощью Всевышнего Аллаха. जैसा कि मैंने कहा अखलाक के इजहार में कमी नहीं आनी चाहिए। А для обретения помощи и милости Всевышнего Аллаха самым важным является мольба, о которой мы никогда не должны забывать. खुश अखलाकी का मुजाहरा करने वाले Мы все вместе с волонтерами должны молиться о том, बल्कि чтобы все мероприятия джалсы прошли вовремя, и гостям были предоставлены все необходимые удобства. ये कि सब काम करने वाले अपने कामों के आसन रंग में अंजाम पाने के लिए दुआ करें। हमारे सब काम किसी की काबिलियत और कोशिश से नहीं बल्कि अल्लाह ताला की मदद से होते हैं
और अल्लाह ताला का के फजल और मदद को हासिल करने के लिए दुआ बहुत अहम है, जिसे हमें कभी नहीं भूलना चाहिए। इसी तरह हम सबको भी, कारकुनों के अलावा भी दुआ करनी चाहिए हर एक को कि अल्लाह ताला तमाम जलसे के इंतजामात उन्हें फजल से बर वक्त मुकम्मल फरमाए और हर तरह की मेहमानों के लिए सहूलियात मुहैया हों। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहमकुमुल्लाह, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व ज़िक्रुल्लाहि अकबर।